Друзья, вот и закончен еще один удачный ремонт. Что было с этим магнитолой? Из-за выхода магнитола не включался. Заменили микросхему выхода. Также отремонтировали вот эти стикеры. Кадры будут. Друзья, на этом лицевой панели не работают данные стикеры. От донорской платы будем распаивать и поставим сюда. Стикеры отремонтированы. Все щелкается прекрасно.